нас нельзя сжечь костры. Вот кто жжет? Я подойду. Есть, да? Дымок вон. О, какой дым. Я шел, почувствовал его задолго еще до того, как я поднялся сюда на мост. Вот так тихонечко кто-то тут жжет. Не знаю, куда наши смотрят органы. Убедительная просьба, наведите, пожалуйста, порядок. Все-таки это дым. Я здесь стою на мосту. В сторону улицы Деповская. Спасибо вам. Сегодня у нас 22 августа 2021 год. Я понимаю, день освобождения, но это тоже.